Садоводческое некоммерческое товарищество «Корвет на купле». В Кингисеппском районе Ленинградской области, среди заповедных озер и лесов государственного природоохранного заказника Котельский, расположено садоводческое товарищество «Корвет на купле». В 2011 году общая численность садоводов достигла 1100 человек, в распоряжении которых на правах собственности или бессрочного пользования находится 1420 земельных участков. Управление садоводством осуществляет избранное в 2004 году большинством садоводов путем заочного голосования общее собрание уполномоченных численностью 50 человек. Большинством садоводов путем заочного голосования общее собрание уполномоченных численностью 50 человек. Путем заочного голосования общее собрание уполномоченных численностью 50 человек. Текущее управление деятельностью в промежутках между общими собраниями уполномоченных осуществляет правление в составе 9 человек во главе с председателем. Мы встретились, черемуха цвела, и в парке тихо музыка играла. А было мне тогда еще совсем немного лет, но дел успел наделать я немало. Лепил я скок за скоком, а на утро для тебя бросал хрусты налево и направо. А ты меня любила и часто говорила, что жизнь блатная хуже, чем отрава. Но дни короче стали, и птицы улетали туда, где только солнышко смеется. И с ними мое счастье улетело навсегда, и понял я, оно уж не вернется. Я помню, как со Шпаком ты стояла на скверу, он был бухой, обняв тебя рукою. И лез он целоваться, просил тебя отдаться, а ты в ответ кивала головою. Во мне все помутилось, и сердце так забилось, и я, как пьяный фраер, зашатался. Не помню, как попал в кабак, и там кутил, и водку пил, и пьяными слезами заливался. Однажды поздно вечером я стал вам на пути, меня узнав, ты сразу побледнела. Его я попросил тогда в сторонку отойти, и сталь в ножах зловеще заблестела. Потом я только помню, как мелькали фонари, и как лягавые кругом свистели. Всю ночь я прошатался у причалов до зари, и в спину мне глаза твои глядели. Когда вас хоронили, ребята говорили, все плакали, убийцу проклиная. А дома я один сидел, на фотографию глядел, с нее ты улыбалась, как живая. Любовь свою короткую залить хотел я водкою, но воровать боялся, как ни странно. Я влип в историю глупую, и как-то опергруппою я взят был на бану у ресторана. И вот меня побрили, костюмчик унесли, теперь на мне тюремная одежда. Квадратик неба синего и звездочка вдали блистали мне, как робкая надежда. Сижу я в несознанке, жду от силы петерик, но тут случайно вскрылось это дело. Пришел ко мне Шапира, мой защитничек-старик, сказал, не миновать тебе расстрела. А дни короче стали, и птицы улетали туда, где ясно солнышко смеется. Я знал, что мое счастье улетело навсегда, теперь оно уж больше не вернется. Но скоро мне зачтется мой последний приговор, и скоро я навек глаза закрою. И поведут меня тогда в браслетах на тюремный двор, и вот тогда мы встретимся с тобою. Когда с тобой мы встретились, черемуха цвела, и в парке тихо музыка играла. А
было мне тогда еще совсем немного лет, но дел успел наделать я немало.